Сейчас мы находимся в городе Счастья после ночного обстрела. В этот дом, где мы сейчас находимся, два прямых попадания с 22 часов. Был обстрел с минометов с неподконтрольной стороны. Всего пострадало у нас около 100 квартир. Это два жилых дома и еще попадание, скажем, во двор храма. К сожалению, есть у нас раненые. Это молодая женщина 28 лет, которая сейчас находится на операционном столе, и хирурги борются за ее жизнь. Пожелаем ей все-таки здоровья и выздоровления. Значит, сейчас мы соберем, сейчас работает комиссия, уже и описывает разрушения в каждой квартире и в каждом доме. И мы определимся, что помочь с областного совета, чем помочь, и с городского. Совета. Я думаю, что в течение суток мы забьем сейчас плиту USB, все э, выбитые окна, и в ближайшее время восстановим окна. Я думаю, что неподконтрольная сторона все делает для того, чтобы э, все-таки это провокации, которые э, провокации, связанные, наверное, с 1 сентябрем, учитывая, что сами вчера попросили режим тишины. Э, и вечером стали обстреливать наши не позиции, к сожалению, уже действительно опустились уже на это, действительно наши жилые дома.